День за днем корреспонденты нашего телеканала следят за всем, что происходит у нас в республике и за ее пределами. И сегодня, подводя итоги этой недели, мы расскажем вам о самых главных ее событиях. Вы смотрите программу «Якутия. День за днем» в студии Надежда Саханская. И вот о чем мы расскажем сегодня. Работу ведут похитители кровно заработанных. В Якутии снова активизировались кибермошенники. Наши коллеги расскажут, как защитить свои финансы. В последнее время мошенники часто звонят от имени банка ВТБ. Причем звонят преимущественно как раз-таки их клиентам. Дворы у дома. В республике продолжается программа благоустройства 1000 дворов на Дальнем Востоке. Стройготовность в среднем порядка 40%. На сегодняшний день уже заасфальтировано в среднем около 15% дворовых территорий и выложены тротуары порядка 40%. День знаний не за горами. В Якутске начал свою работу традиционный школьный базар. Расскажем о том, сколько стоит собрать ребенка в школу. Ярмарка, она подразумевает под собой как рынок, который ему 2000 лет, и поэтому можно поторговаться. И в конце сезона, и в середине всегда предприниматель может уступить, и очень хорошо. Об этом и не только смотрите в ближайшие полчаса. Режим чрезвычайной ситуации в лесах регионального характера снят. Такое решение принял глава Якутии по итогам заседания КЧС с участием представителей федеральных ведомств. В республике за последние 2 недели ситуация с лесными пожарами серьезно улучшилась. На сегодняшний день на территории Якутии действует 9 лесных пожаров. Из них по 2, которые действуют в Усть-Майском районе, активно ведутся работы по тушению. Задействовано более 500 человек, в том числе пожарно-десантная служба. Пожары населенным пунктам не угрожают. В настоящее время лесопожарная обстановка на территории Республики Саха-Якутия стабилизируется. Проводятся работы по тушению 2 крупных лесных пожаров на территории Усть-Майского улуса. В остальных районах республики все пожары ликвидированы, поэтому сегодня на заседании КЧС республики принято решение о снятии режима ЧС в лесах в связи с лесными пожарами. Якутия получит 6 миллионов рублей на развитие сельских территорий. Распоряжение об этом подписал премьер-министр Михаил Мишустин. В общей сложности 6 регионам страны дополнительно направят более 367 миллионов рублей. Средства также получат Карачаево-Черкесская республика, Псковская, Ростовская, Рязанская и Самарская области. В этих регионах, в том числе и в Якутии, реализуют 20 дополнительных мероприятий в рамках 6 проектов по комплексному развитию сельских территорий. Решение повысить доступность качественной социальной и инженерной инфраструктуры для 16 тысяч жителей в 14 населенных пунктах. Более того, Михаил Мишустин посетит с рабочим визитом Якутию в рамках рабочей поездки в Сибирский и Дальневосточный федеральные округи, которая состоится с 12 по 16 августа. Председатель правительства Российской Федерации навестит и нашу республику. В Якутске он проведет совещание по вопросу предотвращения и ликвидации последствий чрезвычайных ситуаций и осмотрит IT-парк. Якутию тем временем готовят к цифровой прокачке. В прошлом году была утверждена стратегия в области цифровой трансформации отраслей экономики, социальной сферы и государственного управления республики. Так, автономная некоммерческая организация «Цифровая экономика» совместно с Министерством инноваций республики запустили работу стратегической сессии «Цифровая прокачка региона». В течение 3 дней представители региональных, муниципальных органов власти, отраслевых организаций и другие участники сессии разрабатывали цифровые решения. Им также были представлены успешные проекты и лучшие практики других регионов. Суть той принятой стратегии, которая сейчас на проектной сессии разрабатывается, это повышение качества жизни населения и удовлетворенность граждан. Цифровая трансформация происходит, хотим мы этого или не хотим. Весь вопрос в том, чтобы использовать ресурсы республики через соответствующие органы исполнительной власти, через соответствующие институты развития, максимально эффективно и качественно содействовать развитию жизни людей на этой территории.
В Якутии снова активизировались кибермошенники. От их действий за первые 7 месяцев текущего года пострадало уже 1300 человек, и их общий ущерб составил 122 миллиона рублей. Средний возраст пострадавших от 30 до 49 лет. Большинство из них проживают в столице республики и в промышленных районах. Подробности в следующем материале. В арсенале мошенников имеется целый ряд схем, с помощью которых они обманным путем завладевают денежными средствами небдительных граждан. Основные схемы, которыми подвержены жители республики, это первое, когда мошенники представляются сотрудниками банков различных, в том числе и в виде роботов. Второе, это мошенники используют различные интернет-площадки, такие как Юла, Авито. И третье, когда мошенники представляются сотрудниками различных инвестиционных площадок в виде бирж. В последнее время особой популярностью пользуется схема, по которой людям звонит автоинформатор, говорит, что на имя потерпевших оформлен кредит и просит совершить определенные манипуляции со своими счетами. Поскольку подобная схема позволяет мошенникам получить доступ напрямую в личный кабинет клиента, они получают возможность переводить средства в любом объеме, из-за чего люди теряют свои накопления в считанные минуты. При этом мошенники, как правило, используют имя небезызвестных банков. В последнее время мошенники часто звонят от имени банка ВТБ. Причем звонят преимущественно как раз-таки их клиентам. От имени Сбербанка тоже звонят, но в последнее время очень мало. Ранее считалось, что кибермошенничеству подвержены только пожилые люди. Но в последнее время именно трудоспособное и платежеспособное население добровольно отдает свои финансы в руки нечестных людей. В итоге я перевел мошенникам 2 миллиона 317 тысяч. Это очень много и для меня, и для моей семьи. Не знаю теперь, как буду рассчитываться с банком. Вошел в кабинет туда-сюда, что они говорили, то я делал. Нажимал везде. Говорю, есть. Вот давайте будем брать этот кредит. И отсылать его на... Вот мы вам открываем защищенный счет, и туда мы все деньги отошлем, чтобы мошенники их не могли оттуда взять. Высылали мне финансовые документы с печатями, с подписями, все. Там фамилии, имена, все было как в настоящем. Для того, чтобы уберечь свои финансы, необходимо соблюдать несколько простых правил. Первое. При любом звонке от имени банка с запросом предоставить персональные данные или перевести деньги на безопасный счет, необходимо скинуть звонок и позвонить в банк на официальный номер. Второе. Для покупок в интернет-магазинах найти в поисковике страницу с белой галочкой на синем фоне. Кроме этого, для этих целей лучше иметь отдельную карту, на которую класть денежные средства именно в том размере, в котором они необходимы для покупки. Почему? Потому что есть прецеденты, когда взламывают сайты интернет-магазинов, воруют персональные данные, возникает множество конфликтных ситуаций, поэтому рекомендуют либо какими-то платежами через платежные сервисы, так как сейчас возникли с этим трудности, рекомендуют рассмотреть возможность того, чтобы завести отдельную карту именно для работы с интернет-магазином, на который будет перечисляться только та сумма, которая необходима для платежа. И третье. Не вступать ни в какие сомнительные инвестиционные сделки и тем более не брать для этого кредит. Помните, раскрываемость преступлений, связанных с кибермошенничеством, одна из самых низких. Преступников, находящихся в другом регионе, а то и стране, сложно найти. Мария Кардашевская, Артем Алексеев, Григорий Хлопков. Якутия день за днем. Однако киберпространство создано еще и для того, чтобы оказывать помощь населению. Теперь записать к врачу и принять вызов на дом может голосовой бот. Робот, как полноценный специалист колл-центра, принимает звонки в службу 122 в республике. Такая разработка была сделана для упрощения работы и нагрузки на операторов, а также сокращения времени ожидания пациентов. Голосовой бот задает определенные вопросы, затем вся информация сразу направляется к оператору колл-центра, который проверяет на корректность введенных данных, после чего вызов передается врачу.
Мы запустили буквально на днях, можно сказать, да, голосовой бот работает буквально 4 дня. На бот поступило около 3000 звонков, из них оформлено удачно около 300 заявок. Заявки успешно поступают в медицинские организации, которые своевременно обрабатывают эти данные заявки. Минздрав продлил сроки использования вакцин «Спутник Ви». Сроки годности, которые применяют для защиты от новой коронавирусной инфекции, были продлены и составляют от 6 месяцев до 1 года для препаратов разных производителей. Об этом сообщили в Минздраве России. Соответствующие изменения внесены в инструкцию по медицинскому применению препарата. Решение о продлении срока годности каждой партии вакцины принимается исключительно исходя из результатов экспертизы. Лабораторные исследования должны подтвердить, что на протяжении всего нового срока годности сохраняется качество, а значит безопасность и эффективность препарата. Уже несколько лет в поселениях Нерюнгринского района успешно реализуется государственная программа «Земский доктор». В этом году она заработала и в городе. Проблема дефицита врачей, особенно специалистов узкого профиля, не теряет своей актуальности. Данная программа предназначена для поддержки специалистов здравоохранения и подразумевает единовременные выплаты и другие меры поддержки, такие как предоставление жилья и места детям в школах и детских садах. Олег Тарасов, врач-нейрохирург, узнал о вакансии в Нерюнгринской больнице из объявления в интернете. С семьей решили переехать из города Ноябрьск. А уже здесь на месте стало известно о приятных бонусах в виде выплаты по программе «Земский доктор». Работаю здесь 1 апреля 2022 года. Приехал я из города Ноябрьск на данный момент. Вообще обучался в городе Омске. Там проходил ординатуру. Работал там детским нейрохирургом. Мне предоставили двухкомнатную квартиру, так как я переехал с семьей, у меня есть ребенок. Дали, получается, выплату, как земский доктор. Вот. Работаю здесь, в больнице. Все очень нравится, город очень нравится. Вообще ландшафты очень красивые. То есть очень комфортно себя здесь чувствую, ощущаю. Согласно программе «Земский доктор», врачам предусмотрена единовременная компенсационная выплата в размере 1 миллиона рублей, фельдшерам – 500 тысяч. Главное условие – обязательство отработать в Нерюнгринской больнице 5 лет. Остро стоит вопрос – это анестезиологи, реаниматологи, врач-неонатолог нужен в роддом, акушеры-гинекологи, педиатры, участковые терапевты, кардиологи нам нужны. Вот. Ну, горячие такие позиции все-таки это анестезиолог-реаниматолог, потому что у нас всего сейчас 4 врача осталось, которые продолжают работать. Нерюнгринская больница уже приняла на работу 6 специалистов. До сентября ожидается приезд еще 4 врачей. Это эндокринолог, кардиолог, психиатр и участковый педиатр. На начало года укомплектованность врачами составляла 54%. Благодаря программе «Земский доктор» и профессиональной переподготовке врачей планируется довести укомплектованность врачебного медперсонала к 2024 году до 65%. Ирина Жданова, Захар Головин, Нерюнгри. Мы продолжим сразу после короткой рекламы. Оставайтесь на нашем канале. Вы смотрите программу «День за днем», в студии Надежда Саханская. Мы продолжаем освещать самые заметные события этой недели. Благоустройство придомовых территорий – немаловажная тема, которая в последнее время освещается все чаще. Так, например, в Ленске обновляют дворы по программе «1000 дворов на Дальнем Востоке». Ремонт идет у домов по улице Первомайская. Там укладывают тротуары, бетонируют подъездные пути с автостоянкой и водоотводом. Здесь у нас будет детская игровая площадка с так называемой интересной формой пергола, навес, с подвесными качелями. Вообще по этой программе по всей республике установлен срок до начала ноября, но наши подрядчики заверили нас, что к концу сентября будут завершены работы.
В квартале Рабочий строители устанавливают бордюры и обустраивают подъездные пути. По проекту там предусмотрен мини-парк с тротуарами и велосипедной дорожкой, а также игровые и спортивные площадки и уличная библиотека. В микрорайоне Даярушка ремонт идет за счет городского бюджета. По просьбе жителей там установят детское игровое оборудование, скамейки и урны. Эти территории сдадут в эксплуатацию к концу сентября. Но благоустройство дворов продолжается не только в Ленске. Так, в столице региона в рамках проекта «1000 дворов на Дальнем Востоке» обустраивают 75 дворовых территорий. На благоустройство в этом году выделено 669 миллионов рублей. По результатам открытых конкурсов и аукционов заключены контракты с 3 подрядными организациями. На сегодняшний день завершено 40% запланированных работ. Подробности в следующем сюжете. В столице Якутии с опережением реализуется федеральная программа по благоустройству дворовых территорий «1000 дворов на Дальнем Востоке». На сегодня в Якутске ведутся работы по 75 дворам. Уже завершены работы по демонтажу существующих покрытий, выкорчевке пней. Частично заменены грунты оснований и заасфальтированы проезды. В некоторых дворах уже установили бордюрные камни и сделали водоотводные лотки. Стройготовность в среднем порядка 40%. На сегодняшний день уже заасфальтировано в среднем около 15% дворовых территорий и выложены тротуары порядка 40%. Конечно, работы не останавливаются, ведется подготовка оснований, устройство бордюров и тому прочее. Заключены контракты с 3 подрядными организациями на общую сумму 669 миллионов рублей. 4 муниципальных контракта на 35 дворовых территорий были заключены со строительной компанией «Основа», с которой город работает уже не первый год. С нашей компанией заключено 4 муниципальных контракта по благоустройству дворовых территорий в городе Якутске. На сегодняшний день работаем по адресу улица Птицефабрика 6-7. Завершены работы по укладке тротуарной плитки, основание детской площадки. На данный момент изготавливаются малые архитектурные формы, ограждения. И все работы планируем завершить к началу сентября. При этом отремонтируют не только сами дворы, но и полностью заменят освещение. Все проекты утверждены жителями самих домов, поэтому каждый двор будет отличаться. Это полное благоустройство, устройство малых архитектурных форм, скамейки, площадки, обустройство, качельки и тому прочее. Также это полное асфальтирование дворовых территорий, проезды, площадки. Обустройство детских площадок, это ковровое покрытие, где-то покрытие мягкое, для безопасности детей. И, соответственно, тротуары. Ожидается, что 12 дворов будут сданы ко дню города. Все работы планируется завершить к 31 октября. Отметим, что программа реализуется в 37 муниципальных образованиях Якутии. Всего к ноябрю 2022 года планируется обустроить 124 дворовые территории по всей республике. Мария Кардашевская, Семен Симонов, Якутск. Новая дизельная электростанция будет построена в поселке Черский. Соглашение о строительстве современной дизельной электростанции со всей необходимой сопутствующей технологической инфраструктурой достигнуто во время встречи главы Якутии Айсена Николаева с руководством Русгидро. Объект планируется сдать к 2024 году. Новая электростанция позволит обеспечить надежное энергоснабжение поселка. Напомним, что Русгидро реализует масштабную программу по модернизации локальной энергетики Дальнего Востока, в том числе с использованием возобновляемых источников энергии и систем ее накопления. Тем временем готовность к отопительному сезону объектов ЖКХ и энергетики Якутии составляет 75%. Подготовка идет в штатном режиме, особое внимание и контроль уделяется исполнению предписаний Ростехнадзора. Готовятся котельные, водопроводные и канализационные сети, также формируется аварийный запас оборудования, необходимых материалов и средств для восстановительных работ. Исполнение ремонтных программ ведется также в плановом режиме. Отопительный сезон уже начался в Алайховском и Булунском районах, а также в пострадавшем от паводка в Верхоянском районе в связи с необходимостью просушки объектов социальной сферы и жилых домов. Андрей Тарасенко поручил усилить координацию за подготовкой к отопительному сезону социальных объектов по всей республике.
Осень не за горами, следовательно, новости образовательной сферы снова начинают волновать граждан нашей страны. Минобрнауки рекомендовала вузам провести дополнительный прием до 16 сентября. Также указано, что вступительные испытания для дополнительного набора должны будут пройти с 26 августа по 5 сентября. 7 сентября будут вывешены конкурсные списки, а 12 сентября завершится прием заявления о согласии на зачисление. Напомню, что приемная кампания в российские высшие учебные заведения началась 20 июня, а 9 августа должны быть изданы приказы о зачислении поступающих. Если говорить исключительно о нашем регионе, то здесь тоже происходят своего рода реформации. Так, 15 дополнительных классов было решено открыть в школах Якутска в новом учебном году. В настоящее время открыли 183 класса на 5505 мест в 50 общеобразовательных учреждениях города. Отмечается, что до 5 сентября проходит второй этап подачи заявлений для тех, кто не проживает на закрепленной к школе территории. По предварительным данным, в первые классы пойдут около 6000 детей. В детский сад впервые придут более 5400 детей, которые получили свои направления. Родители и дети, как непосредственные участники образовательного процесса, также не остаются в стороне. Например, многодетные семьи в Якутии получат материальную помощь в преддверии нового учебного года. Денежная выплата на одного ребенка составляет 3800 рублей. Она предоставляется для приобретения комплекта школьной, спортивной и другой одежды. Пособие выделяется многодетной семье, среднедушевой доход которой не превышает величину прожиточного минимума в республике. Для того, чтобы получить компенсацию, необходимо подать заявление в органы управления социальной защиты или через портал госуслуг. В этом году мы планируем, что воспользуются этим 12 тысяч семей, в семьях, в которых обучается 27 тысяч детей по республике. Это материальная помощь заявительного характера, поэтому родители могут обратиться в управление социальной защиты. Остальные документы мы истребуем по межведомственному взаимодействию в электронном виде, и остальных документов необходимости нет, только заявление. День знаний близок. Как следствие, традиционный школьный базар набирает обороты. Где приобрести товары и сколько стоит собрать ребенка в школу? Этими вопросами родители задаются каждый год. Моя коллега Валерия Наумова вспомнила таблицу умножения и посчитала примерные расходы. Степень готовности повышенная. Меньше месяца осталось до начала учебного года. Родители активно готовятся к Дню знаний без перерыва. И в выходных работают книжные магазины и палатки с канцелярией. Традиционный школьный базар развернулся в центре города. На Комсомольской площади на 4000 квадратных метров развернут свои шатры более 140 предпринимателей и организаций. Блузки, костюмы, канцелярия, рюкзаки – это далеко не полный перечень того, что можно найти на школьной ярмарке. Ярмарка, она подразумевает под собой как рынок, который ему 2000 лет, и поэтому можно поторговаться. И в конце сезона, и в середине всегда предприниматель может уступить, и очень хорошо. Что в магазине в принципе нельзя сделать, потому что там цены фиксированы, если определенные акции или скидки нет, да? Здесь всегда можно поговорить это. На сегодняшний день еще есть недостроенные палатки, но подготовка к торговле идет полным ходом. Тем не менее, на ярмарке уже достаточно много родителей с детьми-школьниками, а также старшеклассников. Но пока все присматриваются без спешки и берут по минимуму. Как дорого собрать ребенка в первый класс? Еще пока не знаем. Мы давно уже были в первом классе, поэтому разница большая, не знаю. Из-за санкций некоторые поставщики канцелярских принадлежностей подняли цены, а другие и вовсе ушли с российского рынка. Так сколько же стоит собрать ребенка в школу в текущем году? Стандартный набор принадлежностей в школу на год, состоящий из тетрадок, ручек, простых карандашей, альбомов для рисования и пенала, в прошлом году обошелся бы в 1035 рублей. В этом году отмечается рост цен, и итоговая сумма на аналогичный набор составит 1440 рублей. Но не стоит забывать и о школьной форме, сменной обуви и рюкзаке. Например, ценовой диапазон портфеля для первоклассника обширен от 1500 до 8000 рублей. 8000, они там уже идут, там уже и папочка идет, и пенальчик идет, и мешочек для сменки идет. Закупочные цены выросли, да. Но мы стараемся по старым ценам работать, потому что, время такое.
Стоит отметить, что в этом году на ярмарке можно будет принять участие в различных концертах, розыгрышах и презентациях. В их числе и благотворительная акция «Собери ребенка в школу», в которой каждый может внести свой вклад. Совместно собранные школьные товары передадут школьникам из многодетных семей. Также будет организован сбор школьных принадлежностей для школьников Верхоянского района, пострадавших от половодья. Валерия Наумова, Артем Алексеев, Якутск. На этой неделе в Якутске состоялась встреча с членами Русского географического общества, якутскими энтузиастами разного возраста и профессий, которые уже многие годы путешествуют по Якутии и исследуют места, на которых не ступала нога человека. На пресс-конференции они рассказали о своей недавней экспедиции на священную гору Сунтар-Хаята, посвященной столетию республики. Экспедиция проходила в июле и продолжалась 26 дней. 6 мужчин прошли 7 перевалов, на 3 из которых ранее никто не бывал. В общей сложности они прошли 200 километров пешком и еще 100 километров сплавлялись по реке Сунтар. Путешественники признаются, что это было нелегкое восхождение, но все же они достигли своей цели и покорили священную гору. Теперь в планах общественной организации дать покоренным пикам значимые для якутян имена. Одну гору мы назвали именем Амосова Максима Кирилловича, так как нынче исполнилось 125 лет. Он самый главный основатель республики. И вторую гору мы назвали именем Платона Алексеевича Аюнского. И перевал между ними столетие ЯССР. И в завершении выпуска о спорте пятикратные чемпионки России по марафонскому бегу Сардане Трофимовой официально утвердили переход в сборную Киргизии, в составе которой она планирует выступить на Олимпийских играх в Париже в 2024 году. Ранее спортсменка получила гражданство Киргизии. Для участия в Олимпийских играх ей также нужно получить разрешение Международного олимпийского комитета. Напомним, российская легкая атлетика с 2015 года находится под санкциями в связи с рядом допинговых скандалов. Стоит отметить, Международная федерация запретила российским и белорусским легкоатлетам выступать на крупных международных стартах. Это возможность показать свои лучшие результаты. Век спортсмена он очень короткий. Я хочу реализовать все свои возможности и попытаться дойти до мечты, до цели. Я очень рада, что именно Киргизия приняла меня, как поддержали меня. Я благодарна Киргизской республике за такую возможность. Дальше мы готовимся на октябрь, конец октября, либо начало ноября. Мы будем найти старт и стартовать. Пока не нашли, но сроки примерно начало ноября. Именно такой была эта неделя. Наши корреспонденты продолжают следить за развитием событий. Вы смотрели программу «Якутия. День за днем». Для вас в студии работала Надежда Саханская. Я с вами прощаюсь. Берегите себя.